Привет любителям каменного искусства! Сегодня мы вам расскажем о камине из кварцита Blue Roma. Это не просто источник тепла, это акцент, скульптура, настоящее произведение искусства в интерьере. Камин выполнен из редкого кварцита Blue Roma. Это природный камень с очень выразительной текстурой. И вообще кварцит идеально подходит для каминов. Наши рекомендации. Он прочный, устойчив к высоким температурам и невероятно красивый. Такой камин прослужит вам десятилетиями и эстетикой, и надежностью.